Это итоги дня. В студии Петр Васильев. Здравствуйте. Коротко о главных событиях пятницы 4 августа. Строительство культурных объектов и обеспечение энергетической стабильности. Глава Якутии с рабочим визитом посетил Мегино-Кангаласский район. Специальная медпрограмма «Бассейн» и тренажерный зал на базе подмосковного санатория Бесчегда. Открылся реабилитационный центр для участников СВО. Якутия заключит порядка 30 соглашений по реализации инвестпроектов на ВЭФ-2023. Объем инвестиций составит более 100 миллиардов рублей. Разлив нефтепродуктов, возгорание и пострадавшие. Масштабные учения прошли на территории Якутской ГРЭС-2. Грозы и по-настоящему теплая летняя погода в Якутии. В эти выходные вернется 30-градусная жара. Запрет на движение судов в порту Новороссийска снят. Каспийский трубопроводный консорциум отводит загруженные танкеры, ставит под загрузку следующий. Ранее в Минобороны страны сообщили, что ночью российские корабли уничтожили 2 украинских безэкипажных катера, которые пытались напасть на военную морскую базу Новороссийск. В консорциуме тогда заявили о временном запрете на движение судов в порту. Инфраструктура в результате попытки атаки в Новороссийске не пострадала, отгрузка нефти шла в штатном режиме на пришвартованные танкера. Минцифры страны прокомментировала информацию о том, что портал госуслуг стал сам указывать в профилях пользователей данные об их фактическом месте пребывания. Министерство заявило, что пользователи сами вносят эти данные. Представители напомнили, что при оказании некоторых услуг при отправке заявления нужно указывать место фактического проживания. Так, это касается паспорта. Его можно получить по месту регистрации или по месту фактического пребывания. И от этого может зависеть срок оказания услуги. Указанная информация подтягивается в личный кабинет, но портал предупреждает пользователей об этом заранее. Осенью в Минздраве страны ожидают появления новой вакцины «Спутник». Центр имени Гамалеи приступает к клиническим исследованиям, сообщила на брифинге замминистра здравоохранения России Татьяна Семенова. По ее словам, вакцина с актуализированным составом уже прошла доклинические испытания и показала хорошие результаты. Она уточнила, что обновляются сразу все 4 вакцины – «Спутник Лайт», «Спутник Ви» и 2 детские вакцины. Представители десятка стран ожидаются на Восточно-экономическом форуме, который пройдет во Владивостоке с 10 по 13 сентября. Как сообщил вице-премьер, полпред президентов ДФО Юрий Трутнев, интерес к ВЭФ в этом году не меньше, чем в прошлом. В рамках международного блока ВЭФ особое внимание планируется уделить инструментам развития экономики России в условиях санкций, а также безопасности движения капитала, новым форматам взаимодействия с иностранными компаниями. В прошлом году на ВЭФ приняли участие более 7 тысяч участников из 68 стран и территорий. Якутия заключит порядка 30 соглашений по реализации инвестпроектов на ВЭФ-2023. Объем инвестиций составит более 100 миллиардов рублей. Диапазон направлений достаточно широкий, начиная от межрегиональных и международных сотрудничеств и заканчивая созданием промышленных объектов и крупных инфраструктурных проектов в сфере связи, транспорта и жилья. Напомню, деловая программа ВЭФ-2023 включает 6 ключевых блоков. Это международное сотрудничество в изменившемся мире, логистика перемен, Дальний Восток за 10 лет, что получилось и что нужно сделать, технологическое развитие как гарантия суверенитета и Дальний Восток будущего, а также образование и воспитание как основа независимости. Среди регионов по привлеченным инвестициям на ВЭФ-2022 Якутия стала бесспорным лидером. Заключено около 40 соглашений на сумму более 330 миллиардов рублей. Среди крупных соглашений этого года можно отметить создание международного пограничного перехода Джалинда в Амурской области, которое позволит увеличить пропускную способность восточного полигона железных дорог для экспорта угля, железной руды и древесины из Южной Якутии. В продолжении темы, заложенной на Петербургском форуме в июне этого года, планируется подписание соглашения с Корпорацией развития Дальнего Востока о строительстве комплекса по переработке природного газа для извлечения гелия на территории Мирнинского района. Глава республики с рабочим визитом посетил Мегино-Кангаласский район. Айсан Николаев осмотрел ход строительства Центра культурного развития в городском поселении Нижний Бестях, который строится с прошлого года по национальному проекту «Культура». Глава республики отметил, что работы ведутся по графику. Готов свайный фундамент, а также уложены плиты цокольного перекрытия. Он поручил не сбавлять темпы и вести объект в установленный срок до осени 2024 года, а также решить вопросы благоустройства подъездных путей.
Все работы идут по графику. Решения, на мой взгляд, абсолютно все приняты правильные. И вот реализация всего этого комплекса мероприятий позволит нам уже забыть о тех авариях, которые были. И, по крайней мере, от этих причин точно аварий у нас уже больше не будет. Ну и, конечно же, вот это проведение вот такого комплекса работ, конечно, вообще в целом повысит очень серьезно надежность энергосистемы нашей республики. Также доложились и Якутскэнерго, Сахаэнерго по снижению уже аварийности на своих объектах. Там тоже большая работа проводится. И главная задача, которая стоит перед нашими энергетическими компаниями республиканскими, это чтобы совместно со своей головной компанией Росгидро они тоже приняли меры для того, чтобы вот рост аварийности, который у них наблюдается последние годы, он тоже был остановлен, как на сетях, в первую очередь, низкого напряжения. Современное оборудование, специальная медпрограмма, бассейн и тренажерный зал. На базе подмосковного санатория Бесчегда открылся реабилитационный центр для воинов СВО и их семей. Учреждение готово принимать бойцов с различными травмами и предлагать им индивидуальные программы по восстановлению. Об особенностях и первых успехах реабилитационного центра узнал Максим Кардозу. Центр по реабилитации воинов СВО и их родных в санатории Бесчегда появился в кратчайшие сроки. Здесь быстро отреагировали на общественный запрос от бойцов и их семей – возможность восстановиться. Заработал отдельный стационар, в комнатах произведен ремонт, установлены специальные кровати с антипролежневыми матрасами. Санузлы спроектировали с учетом потребностей маломобильных людей. Территория санатория стала еще более комфортной для гостей с ограниченными возможностями. И появление подобного реабилитационного центра именно в Бесчегда объясняется довольно просто и логично. Москва – это центр не только в котором находятся военные госпитали, центр логистический, через который проходят транспортные пути и сообщения. Поэтому многие участники СВО, они к нам приезжают в довольно такой быстрый период, в краткосрочный отпуск, приезжают на лечение, приезжают уже после демобилизации. Нас всех подстегивает, потому что сама медицина должна быть лучше. И требования к врачам должны быть высокие, потому что справляться и помогать людям, чтобы быть полезными, требует серьезных усилий с нашей стороны. Стационар открыт пока на 30 коек. Программа реабилитации в зависимости от сложности травм рассчитана на 14-20 дней. Задействован широкий спектр специалистов. И на квалифицированную помощь могут рассчитывать пациенты с самыми разными диагнозами. У всех отмечаются контузии, и неоднократные, тяжелые. Для помощи этим пациентам у нас есть все возможности, и они прекрасно восстанавливаются в течение 4-10 дней. Они могут у нас проходить по короткой программе. Остальные пациенты к нам поступают на реабилитацию после сочетанных травм. Есть пациенты с ранениями конечностей, с переломами. У нас есть травматолог-ортопед, и вся возможность поднять их, хотя бы поставить в вертикальное положение. И программа уже успешно работает. Есть первые положительные результаты реабилитации. У меня тут очень много, 3 массажа. Вот меня на ноги подняли, я вот не мог, в 2 костылях ходил, потом с одной тяжко было. А сейчас, благодаря массажистам нашим, вот так, потихо, без трости хожу. Закрепить успех лечения и скрасить досуг поможет и новый спортивно-оздоровительный центр Бесчегды. На 8 сотнях квадратных метров расположились тренажерные, гимнастические и кинозалы. Здесь же можно поиграть в бильярд, шахматы, почитать или провести чаепитие. Реабилитация ведь это не только медицинские процедуры. Солнечные ванны и прогулки на свежем воздухе тоже никто не отменял. А здесь, в санатории Бесчегда, подобное эмоционное – это сплошное удовольствие. Ведь вокруг прекрасный сосновый лес. Максим Кардозу, Григорий Николаев, Московская область. В рамках подготовки к отопительному сезону энергопоставляющие организации проверяют не только оборудование и сети, но также и готовность своего персонала и специальных служб к возникновению чрезвычайных ситуаций. Сегодня масштабные учения прошли на территории Якутской ГРЭС-2. Подробности смотрите в материале Александра Хавренко. Сегодня на Якутской ГРЭС-2 произошла чрезвычайная ситуация с разливом нефтепродуктов. В считанные минуты на место происшествия прибыли спасательно-аварийные службы.
Да, конечно, это всего лишь легенда сегодняшних учений, но, как говорится, тяжело в учении, легко в бою. И именно на таких учениях оперативные службы показывают свою слаженность, собранность, скорость и возможность работать в самых экстремальных условиях. В 10 утра на якутской ГРЭС-2 прозвучал сигнал тревоги. Произошло ЧП на резервуаре хранения нефтепродуктов. Случился разлив горючего и его возгорание. Есть пострадавшие. Через минуту после объявления на место прибыли сотрудники внештатно-аварийно-спасательной службы якутской ГРЭС. Следом прибыли пожарные, сотрудники Газспецсервис и карета скорой помощи. Пожарные приступили к тушению условного пожара, а Газспецсервис к ликвидации последствий разлива нефтепродуктов. Развернули силы и средства для ликвидации разлива. На протяжении 80 метров были собраны нефтепродукты, растянуты нефтезаграждающие щитовые заграждения, нефтезаграждающие пологи. Использовались вакуумные машины, искрозащищенная безопасная техника. При сборе нефтепродуктов использовались методики, рекомендованные МЧС России и утвержденные Пларном. В течение получаса ЧС и ее последствия были ликвидированы. Все службы отработали четко и слаженно, за что получили от руководителя учений оценку «хорошо». Учения носили такой масштабный характер. Значит, отработали также с МЧС возгорание, ликвидацию возгорания. И с Газспецсервисом отработали ликвидацию нефтепродуктов, ликвидацию розлива нефтепродуктов. На текущий момент сейчас еще анализируются действия всех служб, но по якутской ГРЭС, по якутскому персоналу Якутскэнерго я могу сказать, что замечаний не выявлено. Есть над чем у нас еще поработать, к чему стремиться. Поэтому пока оценка у нас хорошая. Плановые учения по ликвидации ЧС проходят на якутской ГРЭС и ГРЭС-2 ежегодно, как одно из мероприятий подготовки к отопительному сезону. Во вторник подобные учения запланированы на ГРЭС-1. Александр Хабенко, Джилус Иннокентьев, Якутск. Сегодня состоялась панихида с возложением цветов к памятнику погибшим шахтерам и мемориальной доске. Со дня трагедии прошло 6 лет. Из-за аварии в подземке на поверхность не вернулись 8 алмазодобытчиков. Почтить память погибших горняков приехали родные и близкие, руководители района, компании, рядовые мирнинцы. Протоиерей Свято-Троицкого храма Владимир Севрюков совершил молебен за упокоение душ погибших. Начало августа не повод расслабляться. Уже сейчас необходимо задуматься о подготовке своих детей к началу нового учебного года. Тем, кто испытывает финансовые трудности, многодетные, семьи с детьми и ограниченными возможностями, а также детям участников специальной военной операции, поможет «Единая Россия», проводящая благотворительное мероприятие «Собери ребенка в школу». В рамках данной акции детей обеспечат рюкзаками и полным комплектом школьных принадлежностей. Акция проходит ежегодно с 2014 года и охватывает все регионы республики. «Собери ребенка в школу» продолжит развиваться, чтобы ничего не могло помешать детям на пути к новым знаниям. В поселке Беркакит отметили профессиональный праздник. Каждый год в первое воскресенье августа по всей России празднуют День железнодорожника. В этот день наградили ветеранов отрасли, заслуженных работников, творческие коллективы подарили концерт, а также прошли спортивные состязания. Подробности далее. Железнодорожный поселок Беркакит считается южными вратами Якутии. Его население многонационально. В основном здесь живут те, кто когда-то приехал на ударную комсомольскую стройку. А это железнодорожники, строители и их семьи. Станция Беркакит – надежное и связующее звено между Якутией и всей страной. Через этот поселок проходят все важные грузы для северных и центральных районов. С каждым годом увеличивается объем перевозок и идет планомерное развитие всей отрасли. Наконец, в наш край, в наш родной узел дошла модернизация, которая сейчас повсеместно проводится на всех полигоне, дальневосточном полигоне. Конечно, все это нам необходимо, все это сейчас настолько очень актуально и востребовано. С таким увеличивающимся потоком, который нам дают сейчас, предлагают, и он только возрастает, этот поток востребованного груза. Конечно, мы должны быть готовы к этому. И все для этого делаем. Праздничные мероприятия в честь Дня железнодорожника начались с торжественной части, где благодарственными письмами и грамотами отметили отличившихся работников многих профессий – машинистов, кондукторов, обходчиков, начальников вокзалов. Всех тех, кто составляет особое трудовое сообщество, а также ветеранов железнодорожной отрасли. В 80-х мы сюда приехали. Забайкалье, там я была по распределению после всесоюзного выпуска. Отработала на железнодорожном транспорте 38 лет.
сначала простым осмотрщиком и бригадиром автоконтрольного пункта на Забайкалье. А потом уже оставшуюся жизнь поработала осмотрщиком по сохранности вагонного парка. Жители поселка с первых дней обслуживают первый на якутской земле крупный железнодорожный узел. Биркаки для целого поколения первостроителей стал школой жизни и второй родиной. Счастье завтрашнего дня прилетело крыльями звеня. Выбери меня, птица счастья завтрашнего дня. Биркакитский железнодорожный узел всегда отличался самыми высокими показателями в регионе. И с каждым годом объемы перевозок увеличиваются и улучшаются пропускные и перерабатывающие способности. И все это благодаря людям, которые обеспечивают бесперебойную работу железных дорог. Ирина Жданова, Захар Головин, Нерюнгри. Компания «Железные дороги Якутии» демонстрирует отличные показатели. Увеличивается грузооборот и пассажиропоток. Результаты работы – хороший подарок к профессиональному празднику. О буднях железнодорожников расскажет Руслан Павлов. Любой город, где есть железнодорожное сообщение, имеет железнодорожный вокзал или входную группу на сленге специалистов. Вокзал своего рода – ворота города, через которые проходят сотни и тысячи пассажиров. Пропускная способность Алданского вокзала железнодорожной станции «Алдан» небольшая, однако пассажиропоток ежегодно растет. По данным компании ЖДЯ, за первое полугодие перевезено пассажиров на 45% больше, чем за аналогичный период прошлого года. Это, во-первых, связано с тем, что, во-первых, привлекательность наших перевозок, значит, комфорт, который на сегодняшний день предоставила наша компания. Мы теперь довозим пассажиров до Владивостока, до Иркутска. Для средней полосы России можем уехать с Якутии, будем так говорить. И если брать по цифрам, да, вот к статистике обратимся, то в июне месяце этого года было перевезено 33 тысячи пассажиров. То, что на 36% больше аналогичного периода за прошлый год. Но вернемся к вокзалу. Для отъезжающих и приезжающих пассажиров он ничем особо не отличается от других. Зал ожидания, кассы, зона отдыха. Хотя Алданский вокзал, как и другие крупные станции Якутской железной дороги, в этом году включен в перечень вокзалов Единого центра содействия мобильности, что является хорошим подспорьем для пассажиров, требующих к себе повышенного внимания. Железнодорожный вокзал станции «Алдан» оборудован у нас пандусом для маломобильных пассажиров. Также билетная касса у нас также оборудована специально для этой категории людей. Билетный кассир, пассажир переговорным устройством. Также у нас билетная касса расположена на низком уровне, специально для пассажиров. Если пассажир собрался в дорогу, то ему надо оставить заявку на сайте Центра мобильности маломобильных пассажиров. Всю информацию можно найти на нашем сайте. Мы всегда рады помочь нашим пассажирам. Увеличиваются объемы перевозки грузов и их перевалки. Она смещается в сторону Нижнего Бестяха. Конечная станция Нижний Бестях тоже вышла на 30% подъем относительно прошлого года. Это то, что груз, тот, который раньше перерабатывался на Биркаките, значит, он плавно сейчас перешел к нам, уже на Нижний Бестях. Вот с этим связано в первую очередь. Ну и то, что сроки доставки на сегодняшний день мы плотно отрабатываем с РЖД. Те грузы, которые раньше были в пути следования вплоть до месяца, на сегодняшний день вот эта плотная работа, которая выстроена логистика, значит, позволяет грузу доходить за 2 недели. Сегодня железные дороги Якутии активно занимаются не только развитием своей инфраструктуры, но и расширением зон пребывания. Железнодорожная компания принимает участие в реализации проекта транспортного перехода между Россией и Китаем Джалин-Дамахе и строительством дороги до Магадана. Руслан Павлов, Александр Лукин, Алдан. По инициативе полпреда президента Юрия Трутнева объявлен всероссийский конкурс «Дальний Восток. Земля приключений». Любой путешественник, планирующий посетить один из регионов Дальнего Востока, может зарегистрироваться на сайте путешественникдв.рф, снять небольшой ролик или фильм о своем путешествии и разместить его на сайте. Конкурс призван повысить интерес к путешествиям на Дальний Восток и рассказать о регионе глазами самих туристов. Победителям предоставляется возможность выиграть главный приз до 3 миллионов рублей. Путешественник должен быть зарегистрирован на сайте, и до 30 сентября
конкурс продолжается, поэтому до 30 сентября путешественникам есть возможность разместить фильм или ролик о своем путешествии на Дальний Восток. Добрый вечер, доктор. Под таким названием Министерство здравоохранения Якутии впервые проводит акцию с 7 августа по 15 сентября. В ней примут участие поликлиники Якутска. С понедельника по субботу с 6 до 10 вечера жителям и гостям столицы будут доступны консультации терапевтов и узких специалистов, а также возможность пройти первичную диспансеризацию. Кроме того, в рамках акции все желающие смогут бесплатно сдать анализы на онкомаркеры, пройти консультацию дерматолога с использованием дерматоскопа, сдать экспресс-анализы на ВИЧ и вирусные гепатиты. С понедельника приказом Министерства здравоохранения Республики запускаем очень нужную акцию для нашего населения, особенно для трудоспособного населения. Передвижные медицинские комплексы, они будут стоять на площадях города и обслуживать население, которое будет обращаться. Вы можете получить возможность пройти анкетирование, да? То есть это первый этап диспансеризации. Но это очень необходимо для того, чтобы мы вовремя выявляли факторы риска, вообще с профилактической целью и, конечно же, скрининг определенных заболеваний. В общем-то, нужно иметь паспорт, полис страховой. В Мирном продолжается программа «Еще не вечер» для пожилых жителей. Ее посвятили проекту «Активное долголетие 60+». Напомню, проект стартует в сентябре по инициативе Народного актива. Августовский месячник начался с акции «Час здоровья». Сотрудники КСК «Алроса» провели зарядку для тех, кому за 60 на стадионе «Триумф». Пожилые люди размяли тело и суставы, сделали дыхательную гимнастику. В Мирном продолжается программа «Еще не вечер» для пожилых жителей. Ее посвятили проекту «Активное долголетие 60+». Напомним, проект стартует в сентябре по инициативе Народного актива. Августовский месячник начался с акции «Час здоровья». Сотрудники КСК провели зарядку для тех, кому за 60. На стадионе «Триумф» пожилые люди разминали тело, суставы и делали дыхательную гимнастику. Пришло сегодня очень много ветеранов. Все рады заниматься, потому что дома этим не занимаешься. А здесь, на стадионе, когда показывают все упражнения, все стараются сделать так, как показывает тренер. У всех настроение прекрасное. Мероприятия для активных пенсионеров проводят каждый четверг августа в 15:00. 10 числа в ДК «Алмаз» для мирнинцев проведут конкурсно-развлекательную программу «Эх, ухнем». 17 августа в историко-производственном музее организуют экскурсию и познавательную программу «Шкатулка с самоцветами». 24 августа на стадионе «Триумф» сотрудники КСК снова проведут зарядку. А завершат месячник праздником урожая «Золотая осень». Специалисты предупредили о появлении лесных бизонов вблизи населенных пунктов Алекминского и Верхневилюйского районов республики. Животные мигрируют с территории центров их содержания и разведения в Горном, Сунтарском и Хангаласском районах. Как отмечают специалисты, возвратить их на место содержания весьма проблематично, поскольку это дикие и крупные парнокопытные. Согласно данным GPS-приемников, бизоны находятся в удовлетворительном состоянии. При этом бизоны привыкли к контакту с человеком и не побоятся появиться рядом с населенными пунктами. Тем не менее, специалисты призывают граждан не реагировать на это остро, поскольку уже с наступлением осени животные вернутся на привычные места обитания. На большей части Якутии в эти выходные дни ожидается жара. В Ленском, Алекминском, Алданском и Нерюнгринском районах воздух в выходные прогреется выше плюс 30 градусов. При этом в Мирнинском районе есть небольшая вероятность гроз. Прохладно будет на северо-востоке Якутии около плюс 15, плюс 20 градусов. Днем возможны небольшие дожди. Самая холодная ночь в эти выходные ожидается в Горном районе, где температура воздуха опустится до плюс 4, плюс 9 градусов. В центральных районах днем прогнозируют плюс 23, плюс 28, ночью около плюс 7, плюс 12. В Якутске в субботу дневная температура составит плюс 26, плюс 28. В воскресенье возможно увеличение облачности. Днем есть вероятность кратковременного дождя. При дожде температура воздуха снизится на пару градусов, ночью будет плюс 9, плюс 14. На этом все. Наши корреспонденты продолжат следить за развитием событий в дальнейших эфирах. До свидания.